It's been said and done. Every beautiful thought's been already sung. And I guess right now here's another one. So your melody will play on and on. With the best of them, you are beautiful. Like a dream come alive, so incredible. A centerfold miracle, lyrical. You saved my life again. And I want you to know, baby, I love you like a love song, baby. I love you like a love song, baby. I love you like a love song, baby. And I keep it a repeat, beep, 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 beep. I love you like a love song, baby. I love you like a love song, baby. I love you like a love song, baby. And I keep it a repeat, beep, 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 beep. Constantly. Girl, you play through my mind like a symphony. There's no way to describe what you do to me. You just do to me what you do. And it feels like I've been rescued. I've been set free. I am hypnotized by your destiny. You are magical, lyrical, beautiful. You are. And I want you to know, baby, I love you like a love song, I baby. Want you to know I love you like a love song. По вашему взаимному желанию, которое вы выразили сегодня,
присутствии ваших гостей и свидетелей и в соответствии с кодексом Республики Беларусь о браке и семье, ваш брак регистрируется. Вашей семье будет присвоена фамилия Федоров. Чтобы подтвердить юридический факт регистрации брака, я вас попрошу подойти и поставить подписи в записи акта о заключении брака. Я попрошу вернуться в отца. Уважаемые свидетели, я попрошу подойти вас и засвидетельствовать регистрацию брака ваших друзей. Спасибо. Прежде чем объявить вас мужем и женой, по старому, доброму, белорусскому обычаю, мы расстелим перед вами рушник. В народе у нас истинно говорят, где свадьбу молодым на рушник вступить, век один одного любить. Прошу свидетелей расстелить рушник перед молодыми. Поближе к молодым, была такой же светлой, как этот рушник, такой же чистой, и попрошу вас встать на него. В соответствии с кодексом Республики Беларусь о браке и семье Федоров Никита Михайлович, Федоров Полина Сергеевна объявляются мужем и женой. Поздравляю! Вот с этого момента вы семья, вы заключили брачный союз, вы стали мужем и женой. И с этого дня, с этой минуты, на вас возлагаются новые обязанности по отношению друг к другу к вашим будущим детям. Помните, что любовь и дружба на вашем жизненном пути будут помогать преодолевать все трудности. Пусть проходят годы, но не проходит чувство любви и уважения. Любите друг друга, цените, уважайте, уступайте друг другу. И что бы ни случилось, берегите вашу любовь. И в этот знаменательный день я хочу вручить вам ваш первый семейный документ, свидетельство о заключении вашего брака, пожелание, чтобы именно это свидетельство, и только это было у вас в жизни, чтобы вы его сберегли, сохранили и когда-то в глубокой старости передали по наследству вашим детям, как самое великое богатство. Сохранив это свидетельство, вы сохраните вашу семью. Я вас поздравляю. Спасибо. Спасибо большое. А теперь я прошу сделать ваш первый семейный шаг, уже как мужа и жену, вместе, дружно. Сидите, соберите ручник, принесите его мне на стол. Документы тоже принесите. Ну а теперь первый свадебный танец молодых.
тебя влюбляюсь. Только выразить словами это чувство не могу. Любви другой не надо, а за все, что было, каюсь. Лишь тебе одной на свете не люблю я, а другу. Я от тебя схожу с ума, я о тебе мечтаю. Знаю, веришь ли сама, что любви не даю. Я от тебя схожу с ума. Кольцами. Хочу пожелать, чтобы этот рушник стал вашей семейной реликвией и всегда напоминал вам 24 ноября 2023 года. А ровно через 25 лет, в день вашей серебряной свадьбы, я приглашаю вас в отдел ЗАГС Брестского горисполкома, чтобы, стоя на этом рушнике, которым расцелят ваши дети, вы обменялись бы серебряными кольцами. А ровно через 50 лет, в день вашей золотой свадьбы, стоя на этом же рушнике, которым расстелят уже ваши внуки, вы обменяетесь золотыми кольцами. Вручаю хозяйке в доме. Берегла и сохранила. Свидетели, становитесь рядышком. Родители есть в зале? Да, подходите первым, поздравляйте ваших детей. Отлично, смотрите, что пока держи, потом мы не будем. Ташки отдавай.
нежно и бережно вел невесту. А теперь жена возьмет уверенно мужа под руку и в добрый путь советом за любовь. Обнимайся. You don't trust me.